Где-то в небольшом кафе, что с цветами на столе, он зашел, как невзначай, и подсел ко мне на чай. Посмотрел в мои глаза, улыбнулся мне слегка, и не знаю почему я ответила ему. Он был строен, как лоза, и зеленые глаза, а на пальце у него обручальное кольцо. Пролетают, как стрела, может час, а может два. Уж стемнело за окном, а мы все еще вдвоем. Ну а дождик льется, льется, говорю, а он смеется. Я в ответ: да что такое? Он про то, да про другое. И от слов простых, как ваши, нет глазам покоя нашим. И они сказать попроще говорят гораздо больше. В этом маленьком кафе, что с цветами на столе, только чашечка одна, недопитая до дна. Пролетают, как стрела, может час, а может два. Уж стемнело за окном, а мы все еще вдвоем. Ну а дождик льется, льется, говорю, она смеется. Я в ответ: да что такое? Вы про то, да про другое. И от слов простых, как ваши, нет глазам покоя нашим. И они сказать попроще говорят гораздо больше. Ну а дождик льется, льется, говорю, она смеется. Я в ответ: да что такое? Вы про то, да про другое. И от слов простых, как ваши, нет глазам покоя нашим. И они сказать попроще говорят гораздо больше. И от слов простых, как ваши, нет глазам покоя нашим. И они сказать попроще говорят гораздо больше. Говорят гораздо больше. Говорят